Привет всем трактористам на моем канале. Хочу рассказать небольшой секрет. Когда работает дизель, да, и идет очень неприятный звук совместно с мотором, и никто не понимает, что это, слушайте. Он как бы способствует работе дизеля, это очень неприятно. Сразу можете не понять, а потом вы сами его, конечно, найдете. Но я вам просто подскажу, чтобы вы сами его потом не искали, не тянули времени. Когда открыт капот, у него с левой стороны есть ограничитель, на который вы потом нажимаете, чтобы обратно закрыть вот так. А с правой стороны есть тоже ограничитель, но он без фиксатора. Вот он. Но он все время делает так. А так как капот довольно-таки такой басистая вещь, как гитара, он на себя этот звук передает и совмещается с этим, можно сказать, с работой дизеля. Неприятно слушать. Так что я решил сделать вот что. Я взял пружину, вот такую вот, от задних колодок, где-то он там стоит. За эту зацепляем. И зацепляем сейчас ее где-нибудь здесь. Ну, тут вот я, наверное, думаю, сейчас я сделаю для нее зацеп. Там уже вы сами можете придумать, как сделать. Сейчас посмотрим. От пружины откусил сантиметра 2. Отверстие вот тут вот просверлил двушечкой. Сейчас подмажу немножко там, чтобы не ржавело. Все подкрасил красочкой. Теперь пружину загинаю вот так, чтобы они были напротив друг друга. Крючок один сюда, другой в обратную сторону. И сейчас ее туда нацепим. И все. Прямо вот за это отверстие раз. Блин, попасть бы еще. Курица смеется надо мной. Что ж такое-то? А, там с той стороны резинка мешается сейчас. Все, делаю резиночку там. И вот так вот. Все. Все, эта фигурина. Только теперь она только работает на оттяжку. А сама она не должна греметь. Вообще, как бы на тракторе очень много всего дребезжит, когда он работает совместно. И трудно поймать момент. Точнее, трудно понять, что это. Потому что это, блин, все сливается в один грохот ужасный. Он и так сам по себе трактор. Ну, как бы, сам по себе трактор. Вот эта вот фигня очень сильно дребезжала, решетка, вот этот вот экран защитный. Вот здесь вот. Я засунул пористую резинку. Она дребезжала вот с этим совместно. Тот дребезжит. Вот, сейчас покажу. Он дребезжит вот там об помпу. Я не знаю, что помпа, походу. Или термостат, наверное, вот это вот. Вот. Я никогда не выкидываю пористую резину от всяких там, от чего бы она ни попалась. Вот пористый коврик, вот эти вот уголки на капоты на новых одеваются. С этой стороны избавились от звука. Сейчас на ту сторону переходим. Посмотрим, что тут можно сделать. Так, снизу не дребезжит. Вот она. Она прямо компрессор. О. Касается компрессора. Сейчас сюда что-нибудь замутим. Так. Я вот сюда засунул резиновый кубик. Все, резинка больше не дает жестянке вот этой вот сетки дребезжать. И нашел еще место. Тут вот натерто с синим. Она вот эта хрень, синий и капот, прям вот об этот вот профиль. Причем, когда он закрытый, он точно так же по нему дрынкает. Только вот этим уже местом. Вот это место дребезжит. Сейчас сделаем. Такой кубик я тоже сделал. Сейчас я его всуну. Под синий надо сюда засовывать, вот под это место.
и отпустить. Подождать, он приклеится, потом отрезать от него примерно, оставить полсантиметра. Со всех сторон то же самое. Сейчас и там же также отрежу. Сейчас вот здесь вот так же еще отрежу. Так, все собрал, закрыл капот. Обратно сейчас попробуем запустить. О! Конечно, навряд ли вы что-то услышите по телефону на видео. Ну, металлического дребезга этого уже нет. Хоть какой-то дребезг пропал, все тише. А то неприятно вот это все, когда дребезжит, не могу так. Тут сделал, там сделал. Бывает, трактор подъезжает, кто-нибудь там парень какой-нибудь работает. Смотришь на него. Видно, что у чувака руки, короче, прям это. Ну, место не дают себе покоя. Везде все что-то сделано там. Там что-то приделано, там что-то приделано. И работает у него так мягко он. Может, у кого тоже есть такие там идеи, где что потише сделать, чтобы было покомфортнее. Напишите в комментариях. Спасибо большое вам заранее. Мне кажется, что если еще насос покрутить, там опережение чуть раньше, чуть позже, может быть, он помягче будет работать. Но я думаю, что, наверное, не надо трогать, пока заводская настройка. Потом, может быть, когда надо будет туда полезть, тогда потрогаем. Повертим, покрутим. Сейчас пока ничего не буду трогать. Пусть все так, как есть. Ну что, всем пока. Всем хорошего дня. До встречи.